Ну, как бы в жизни он был человек с обостренным чувством справедливости. Таким людям всегда тяжело. Ну, был как-то всегда в поисках какой-то истины, что-то искал. Много обширная библиотека после него осталась, много книг и по теологии, истории, вот, природоведению, там, познанию разные. Ну, как бы связующая нить у него всегда проходила любовь к Богу э, вера его, ну и правдоискание, поиски истины, всегда он был в каком-то поиске. Не знаю, нашел ли он эту истину, но как бы таким людям всегда тяжело. Они как бы всегда наталкиваются на непонимание, черствость людей, и она их очень ранит. Последние годы он жил один. И, ну, наверное, то, что не высказано, как бы не понято, вот он излагал как бы в творчестве, художественном, в картинах. Вот, как бы, то, что он держал в себе, может быть, что-то он не мог как бы, высказать прямо людям или наталкивался на какое-то непонимание, на какое-то там как бы реакции, как бы его расстраивали. Ну, высказывал свою позицию, свое видение жизни, свое отношение к жизни, к религии, к Богу, там вот, вопросы жизни, смерти, жизнь после смерти это его очень интересовало. Ну, как бы вот в этих картинах он пытался это все как бы высказать, выложить свое понимание, свое видение. Вот можете его как смотреть.